Реквием Роберта Рождественского. Читает Павел Беседин. Вечная слава героям! Вечная слава! Вечная слава! Вечная слава героям! Слава героям! Слава! Но зачем она им? Это слава мертвым. Для чего она им? Это слава павшим, все живое спасшим, себя не спасшим. Для чего она им? Это слава мертвым. Если молнии в тучах заплещутся жарко, и огромное небо от грома отглохнет, если крикнут все люди земного шара, ни один из погибших даже не вздрогнет. Знаю, солнце в пустые глазницы не брызнет. Знаю, песня тяжелых могил не откроет. Но от имени сердца, от имени жизни повторяю: вечная слава героям! И бессмертные гимны, прощальные гимны над бессонной планетой плывут величаво. Пусть не все герои, те, кто погибли, павшим вечная слава, вечная слава. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. Есть великое право забывать о себе, есть высокое право пожелать и посметь. Стала вечною славой мгновенная смерть. Разве погибнуть ты нам завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Тихо сказала: вставайте на помощь, Родина. Славы никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого: я или Родина. Самое лучшее и дорогое, Родина. Горе твое – это наше горе, Родина. Правда твоя – это наша правда, Родина. Слава твоя – это наша слава, Родина. Плескалось багровое знамя, горели багровые звезды, слепая пурга накрывала багровой от крови закат, и слышалось поступь дивизий, великая поступь дивизий, железная поступь дивизий, точная поступь солдат. Навстречу раскатам ревущего грома мы в бой поднимались. Светло, сурово, на наших знаменах начертано слово: победа, победа! Во имя отчизны победа, во имя погибших победа, во имя грядущих победа. Войну мы должны сокрушить, и не было гордости выше, и не было доблести выше. Ведь кроме желания выжить, есть еще мужество жить. Навстречу раскатам ревущего грома мы в бой поднимались, светло, сурово. На наших знаменах начертано слово: победа, победа! Черный камень, что ж молчишь ты, черный камень,
Разве ты хотел такого? Разве ты мечтал когда-то стать надгробием для могилы неизвестного солдата? Черный камень! Что ж молчишь ты? Черный камень! Мы в горах тебя искали, скалы тяжкие дробили, поезда в ночах трубили, мастера в ночах не спали, чтобы умными руками, чтобы собственную кровью превратить обычный камень в молчаливое надгробие. Разве камни виноваты в том, что где-то под землею слишком долго спят солдаты, безымянные солдаты, неизвестные солдаты, а над ними травы сохнут, а над ними звезды меркнут, а над ними кружит беркут, и качается подсолнух, и стоят над ними сосны, и пора приходит снегу, и оранжевое солнце разливается по небу. Время движется над ними, но когда-то кто-то в мире помнит имя неизвестного солдата. Ведь еще до самой смерти он имел друзей немало, ведь еще живет на свете очень старенькая мама, а еще была невеста. Где она теперь? Теперь невеста. Умирал солдат известным, умер неизвестным. Ой, зачем ты, солнце красное, все уходишь, не прощаешься? Ой, зачем с войны безрадостной, сын, не возвращаешься? Из беды тебя я выручу, прилечу орлицей быструю, отзовись, моя кровиночка, маленький, единственный, белый свет не мил, изболелась я, возвратись, моя надежда, зернышко мое, зарюнышко моя, горюшко мое, где ж ты? Не могу найти дороженьки, чтоб заплакать над могилою. Не хочу я ничегошеньки, только сына милого. За лесами моя ластынька, за горами, за громадами, если выплаканы глазоньки, сердцем плачут матери. Белый свет не мил, изболелась я, возвратись, моя надежда, зернышко мое, зарюнышко моя, горюшко мое, где ж ты? Когда ты, грядущая, скоро ли, в ответ на какую боль, ты видишь, самые гордые вышли навстречу с тобой, грозишь частоколами над лб, пугаешь угластыми кручами, но мы поднимем себя по канатам из собственных нервов скрученных, вырастем, стерпим любые смешки и станем больше богов, и будут дети лепить снежки из кучевых облаков. Это песня о солнечном свете, это песня о солнце в груди, это песня о юной планете, у которой все впереди. Именем солнца, именем Родины клятву даем, именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем. То, что отцы не построили, мы построим. Устремленные к солнцу побеги, вам до синих высот вырастать, мы, рожденные песней победы, начинаем жить и мечтать. Именем солнца, именем Родины клятву даем, именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем. То, что отцы не построили, мы
построим! Торопитесь, веселые весны! Мы погибшим на смену пришли! Не гордитесь, далекие звезды! Ожидайте гостей земли! Именем солнца, именем Родины клятву даем, именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем. То, что отцы не построили, мы построим, построим. Слушайте, это мы говорим, мертвые, мы. Слушайте, это мы говорим оттуда, из тьмы. Слушайте, распахните глаза, слушайте до конца, это мы говорим мертвые, стучимся в ваши сердца. Не пугайтесь, однажды мы вас потревожим во сне, над полями свои голоса пронесем в тишине. Мы забыли, как пахнут цветы, как шумят тополя, мы землю забыли, какой она стала земля. Как там птицы поют на земле без нас, как черешни цветут на земле без нас, как светлеет река и летят облака над нами без нас. Мы забыли траву, мы забыли деревья давно, нам шагать по земле не дано, никогда не дано. Никого не разбудит оркестра печальная медь, только самая страшная, даже страшнее, чем смерть, знать, что птицы поют на земле без нас, что черешни цветут на земле без нас, что светлеет река и летят облака над нами без нас. Продолжается жизнь, и опять начинается день, продолжается жизнь, приближается время дождей, нарастающий ветер колышет большие хлеба. Это ваша судьба, это общая наша судьба. Так же птицы поют на земле без нас, и черешни цветут на земле без нас, и светлеет река, и летят облака над нами без нас. Я не смогу, я не умру. Если умру, стану травой, стану листвой, дымом костра, вечной землей, ранней звездой, стану волной, пеной, волной, сердце свое вдаль унесу, стану росой, первой грозой, смехом детей, эхом в лесу, будут в степях травы шуметь, будут стучать в берег волна, только б допеть, только б успеть, только б испить чашу до дна, только б в ночи пела труба, только б в полях зрели хлеба. Дай мне ясной жизни судьба, дай мне гордой смерти судьба. Помните через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны, люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье, пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните, детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли.
помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших. Помните, встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните, но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Роберт Рождественский. «Надо верить в обычное», читает Павел Беселин. Надо верить в обычное. Надо рассчитывать здраво. У поэтов с убийцами в сущности равная слава. Кто в веках уцелел? Разберись. В наслоении мотивов мы не помним царей. Помним, были Дантес и Мартынов, бесшабашные, нервные, святые блюстители долга. Ну, подумаешь, невидаль. Однажды вспылили и только за могильной оградою. Все обвинения напрасны, пахнут их биографии лишь типографской краской. Вот они на портретах, с улыбками благопристойными. Так что цельтесь в поэтов, и вы попадете в историю. Роберт Рождественский. «Голос», читает Павел Беседин. Такая жизненная полоса, а может быть, предначертание свыше других. Я различаю голоса, а собственного голоса не слышу. И все же он, как близкая родня, единственный, кто согревает в стужу. До смерти будет он внутри меня, да и потом не вырвется наружу. Роберт Рождественский. «Если вы есть, будьте первыми», читает Павел Беседин. «Если вы есть, будьте первыми, первыми, кем бы вы ни были, из песен лучшими песнями, из книг настоящими книгами, будьте первыми и только пенными, как моря, лучше второго художника, первый маляр, спросит вас Арабелла, кто же тогда останется, если все будут первыми? Кто пойдет замыкающих? А вы трусливых не слушайте, вы их сдуйте, как пену. Если вы есть, будьте лучшими. Если вы есть, будьте первыми. Если вы есть, попробуйте горечь зеленых побегов. Примериваясь, потрогайте великую ношу первых, как самая неизбежная. Взвалите ее на плечи. Если вы есть, будьте первыми. Первым труднее и легче. Роберт Рождественский. «Ноктюрн», читает Павел Беседин. «Между мною и тобою гул небытия, звездные моря, тайные моря. Как тебе сейчас живется, вечная моя, нежная моя, странная моя? Если хочешь, если можешь, вспомни обо мне, вспомни обо мне, вспомни.
вспомни обо мне, хоть случайно, хоть однажды, вспомни обо мне, долгая любовь моя. А между мною и тобой века, мгновения и года, сны и облака. Я им к тебе сейчас лететь велю, ведь я тебя еще сильнее люблю. Как тебе сейчас живется, вечная моя, нежная моя, странная моя? Я тебе желаю счастья, добрая моя, долгая любовь моя. Я к тебе приду на помощь, только позови, просто позови, тихо позови. Пусть с тобой все время будет свет моей любви, зов моей любви, боль моей любви. Только ты останься прежней, трепетно живи, солнечно живи, радостно живи. Что бы ни случилось, ты, пожалуйста, живи, счастливо живи всегда. А между мною и тобой века, мгновения и года, сны и облака. Я им к тебе сейчас лететь велю, ведь я тебя еще сильней люблю. Пусть с тобой все время будет свет моей любви, зов моей любви, боль моей любви. Что бы ни случилось, ты, пожалуйста, живи, счастливо живи всегда. Роберт Рождественский. «Красивая женщина – это профессия», читает Павел Беседин. «Красивая женщина – это профессия, и если она до сих пор не устроена, ее осуждают, и каждая версия имеет своих безусловных сторонников ей с самого детства, вскормленной не баснями, остаться одною, а значит бессильною, намного страшнее, намного опаснее, чем если б одна не считалась красивою. Пусть вдоволь листают романы прошедшие, пусть бредят дурнушки заезжими принцами. А в редкой профессии сказочной женщины есть навыки, тайны и строгие принципы. Идет она молча по улице трепетной, сидит как на троне с друзьями заклятыми. Приходится жить ежедневно расстрелянной намеками, слухами, вздохами, взглядами. Подругам она улыбается весело, подруги ответят. И тут же обидится: красивая женщина – это профессия, а все остальное – сплошное любительство. Роберт Рождественский. «Школьным учителям», читает Павел Беседин. «Удачи вам, сельские и городские, уважаемые учителя, добрые, злые, никакие капитаны на мостике корабля, удачи вам, дебютанты и асы, удачи! Особенно по утрам, когда вы входите в школьные классы, одни, как в клетку, другие, как в храм. Удачи вам, занятые делами, которых не завершить все равно, крепко скованные инструкцией кандалами и окриками из
Роно, удачи вам. По-разному выглядящие, с затеями и без всяких затей, любящие или же ненавидящие этих, будь они трижды детей, вы знаете, мне по-прежнему верится, что если останется жить земля высшим достоинством человечества, станут когда-нибудь учителя не на словах, а по вещей традиции, которая завтрашней жизни подстать. Учителем надо быть родиться и только после этого стать. Он, даже если захочет, не спрячется. На него, идущего ранней Москвой, станут прохожие оборачиваться, будто на оркестр духовой. В нем будет мудрость, талантливо дерзкая, он будет солнце нести на крыле. Учитель, профессия дальнего действия, главная на земле. Роберт Рождественский, мы совпали с тобой, совпали, читает Павел Беседин. Мы совпали с тобой, совпали в день, запомнившийся навсегда, как слова совпадают с губами, с пересохшим горлом вода. Мы совпали, как птицы с небом, как земля с долгожданным снегом совпадает в начале зимы. Так с тобою совпали мы совпали, еще не зная ничего о зле и добре. И навечно совпало с нами это время в календаре. Роберт Рождественский. Эхо первой любви. Читает Павел Беседин. Я однажды вернулся туда, в тихий город, сквозь дни и года. Показался мне город пустым. Здесь когда-то я был молодым. Здесь любовь моя прежде жила. Помню я третий дом от угла. Помню я третий дом от угла. Я нашел этот дом. Я в окно постучал, я назвал ее имя, почти прокричал, и чужой человек мне ответил без зла: здесь, наверное, она никогда не жила. Ты ошибся, мне город сказал, ты забыл, усмехнулся вокзал. Ты ошибся, шептали дома, спелым снегом хрустела зима. А над крышами вился дымок. Но ведь я ошибиться не мог. Но ведь я ошибиться не мог. Ведь звучало вокруг среди белых снегов эхо первой любви, эхо давних шагов. А над городом снег все летел и летел. Этот город меня узнавать не хотел. В нем была и надежда, и грусть. Я шагал по нему наизусть, я в его переулке нырял, где когда-то любовь потерял. Я искал, я бродил до темна, но нигде не встречалась она, но нигде не встречалась она. Я из города в полночь домой уезжал, он летел за окном, он меня провожал, и ночные огни повторяли светло. То, что было, прошло. То, что было, прошло. Роберт Рождественский. Человеку надо мало. Читает Павел Беседин. Человеку надо мало, чтобы искал и находил, чтобы имелись для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, чтоб тропинка вдаль вела, чтоб жила на свете мама,
сколько нужно ей. Жила, человеку надо мало. После грома тишину, голубой клочок тумана, жизнь одну и смерть одну. Утром свежую газету, с человечеством родство, и всего одну планету, землю, только и всего, и межзвездную дорогу, да мечту о скоростях, это в сущности немного, это, в общем-то, пустяк. Невеликая награда, невысокий пьедестал, человеку мало надо, лишь бы кто-то дома ждал. Роберт Рождественский. Покроется небо пылинками звезд. Читает Павел Беседин. Покроется небо пылинками звезд, и выгнутся ветки упруго. Тебя я услышу за тысячи верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. И мне до тебя, где бы ты ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга, я знаю, с тобой не расстанемся мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Роберт Рождественский. «Отдать тебе любовь», читает Павел Беседин. «Отдать тебе любовь? Отдай. Она в грязи. Отдай в грязи. Я погадать хочу. Гадай. Еще хочу спросить. Спроси. Скажу тебе, убей. Убью. Скажу тебе, умри. Умру. А если захлебнусь, спасу. А если будет боль, стерплю. Допустим, позову, пойду. А если там беда в беду? А если обману, прощу. Спой, прикажу тебе, спою. Запри для друга дверь, запру. А если вдруг стена, снесу. А если узел, разрублю. А если 100 узлов и 100, любовь тебе отдать, любовь. Не будет этого за что? За то, что не люблю рабов. Роберт Рождественский. «Не бейте брошенных собак», читает Павел Беседин. «Не бейте брошенных собак, их много, где кусты, заборы, им тяжело забраться в бак. Чтоб перерыть очистка в горы, не бейте брошенных собак. И вечный голод, вечный страх стоит в глазах собак упреком. Заледенел, замерз в глазах, замерз в глазах. Так одиноко, когда пес раньше был щенком и бегал, и плескался в лужах. Все беды были нипочем, он просто был кому-то нужен, подросший. Двор свой охранял и за кусок не продавался, за честь хозяина стоял. Но стар стал и ни с чем остался, и выдворен был со двора. Там подошли клыки острея, пришла бродячая пора. Бродягу пса кто пожалеет, поест с утра, что Бог подал. Неясно, будет что на ужин, и мир ему весь домом стал, весь мир, и никому не нужен. Не бейте брошенных собак. Роберт Рождественский, мы совпали с тобой, совпали.
Читает Павел Беседин. Мы совпали с тобой, совпали в день, запомнившийся навсегда, как слова совпадают с губами, с пересохшим горлом вода. Мы совпали, как птицы с небом, как земля с долгожданным снегом совпадает в начале зимы, так с тобою совпали мы совпали, еще не зная ничего о зле и добре, и навечно совпало с нами это время в календаре. Утром ярким, как лубок, страшным, долгим, ратным, был разбит стрелковый полк наш в бою неравном. Сколько полегло парней в этом бою, не знаю. Засыхало без корней полковое знамя, облака печально шли над затихшей битвой. И тогда с родной земли встал солдат убитый, помолчал, погоревал и назло ожогом грудь свою забинтовал он багровым шелком и подался на восток, отчим домом бредя, по земле большой, как вздох, медленной, как время, полз, пустым березняком шел, лесным овражком, он себя считал полком в окружении вражьем, из него он выходил грозно и устало, сам себе и командир, и начальник штаба. Шел он долго, нелегко шел, по пояс в росах, опираясь на древко, как на вещий посох, ждал он часа своего, мстил врагу кроваво, спал он в поле, и его знамя согревало, шли дожди, кружилась мгла, задыхалась буря, парня пуля не брала, сплющивалась пуля, ну, а ежели брала, в бешенстве напрасном незаметной кровь была красная на красном. Был ноябрь, по-январски угрюм и зловещ, над горами метель забывала егерей из дивизии Эдельвейс. Наши сдвинули с перевала. Командир поредевшую роту собрал и сказал тяжело и спокойно: час назад меня вызвал к себе генерал. Вот, товарищи, дело какое. Там фашисты. Позиция немцев ясна. Укрепились надежно и мощно, с трех сторон пулеметы, с четвертой стена. Влезть на стену почти невозможно. Остается надежда на это почти. Мы должны, понимаете, братцы, нынче ночью на чертову гору вползти, на зубах, но до верха добраться. А солдаты глядели на дальний карниз, и один, словно так, между прочим, вдруг спросил: командир, может, вы альпинист? Тот плечами пожал: да не очень. Я родился и вырос в Рязани. А там горы встанут, наверное, не скоро. В детстве лазал я лишь по соседским садам. Вот и вся альпинистская школа. А еще, он сказал, как поставил печать, там у них патрули. Это значит, если кто-то сорвется, он должен молчать до конца и никак не иначе. Как восходящие капли дождя, как молчаливый вызов, лезли, наитием находя трещинку, выемку, выступ, лезли, почти сроднясь со стеной, камень светлел под пальцами, пар поднимался над каждой спиной и становился панцирем, молча. Тянули наверх свои каски, гранаты судьбы, только дыхание слышалось и стон сквозь сжатые зубы. Дышат друзья,
терпят друзья, в гору ползет молчание, охнуть нельзя, крикнуть нельзя, даже слово прощания, даже когда в озноб темноты, в черную прорву ночи, все понимая, рушишься ты напрочь, срывая ногти, душу твою ослепит на миг жалость, что прожил мало, крик твой истошный, неслышный крик. Мама услышит, мама, лезли те, кому повезло, мышцы в комок сводило, лезли, такого быть не могло, но быть не могло, но было, лезли, забыв навсегда слова, глаза напрягая до рези, сколько прошло, час или два, жизнь или две, лезли, будто на самую крышу войны, и вот, почти как видение, из пропасти на краю стены молча выросли тени, и так же молча сквозь круговерть и колыхание мрака шагнули, была безмолвной, как смерть, страшная их атака. Через минуту растаял чад и грохот короткого боя. Давайте и мы иногда молчать об их молчании, помня. Скажу я вам теперь, жаль, если не сумею, как наш товарищ пел в 20-м перед смертью. Он умер для того, чтоб мы не умирали, каратели его из раненого брали, заржавленным прутом испытывали силу, умаялись, потом велели рыть могилу. А может, ты споешь? Смеясь, спросил Харунжий, надутый, будто еж, увешанный оружием. Луна ползла, как тиф, безжизненно, сурово, и вздыбился мотив, и зазвучало слово, пел песню комиссар, пел, выбрав гимн из гимнов, пел, будто воскресал, пел, голову закинув, пел, будто пил вино, пел, хвастаясь здоровьем, мы наш, он пел, мыно. Мы новый мир построим, был темным, как земля, и мокрым, как из бани, пел, еле шевеля, разбитыми губами, шептал слова не в такт, упрямо повторялся, и получилось так, что он не пел, а клялся, литые фразы жгли зарей, перемежаясь, Харунжий крикнул «Пли!». А песня продолжалась, была грозе сродни, светилась и трубила в руках у солдатни, плясали карабины, дрожали молодцы, ни стати и ни прыти, великие певцы, пожалуйста, замрите, смотри, уходит мгла, светлеет поднебесье и силу набрала. Расстрелянная песня, широкий день встает над жизнью недопетой, а песня та звучит уже над всей планетой. Скажу я вам теперь, жаль, если не сумею, как наш товарищ пел в 20-м перед смертью, он умер для того, чтоб мы не умирали, каратели его из раненого брали, заржавленным прутом испытывали силу, умаялись, потом велели рыть могилу. А может, ты споешь? Смеясь, спросил Харунжий, надутый, будто еж, увешанный оружием. Луна ползла, как тиф, безжизненно, сурово, и вздыбился мотив, и зазвучало слово, пел песню комиссар, пел, выбрав гимн из гимнов,
пел, будто воскресал, пел, голову закинув, пел, будто пил вино, пел, хвастаясь здоровьем, мы наш, он пел, мыно, мы новый мир построим, был темным, как земля, и мокрым, как из бани, пел, еле шевеля, разбитыми губами, шептал слова, не в такт, упрямо повторялся, и получилось так, что он не пел, а клялся. Литые фразы жгли зарей, перемежаясь, Харунжий крикнул «Пли!». А песня продолжалась, была грозе сродни, светилась и трубила в руках у солдатни, плясали карабины, дрожали молодцы, ни стати и ни прыти, великие певцы. Пожалуйста, замрите, смотри, уходит мгла, светлеет поднебесье, и силу набрала расстрелянная песня, широкий день встает над жизнью недопетой, а песня та звучит уже над всей планетой. Их напрасно везде не искали, вдалеке от привычных дорог катерок посадило на камни, уходил на дно катерок, экипаж, катерочка, четверо, да еще пассажирка одна. Видно, так судьбою начертано, что вода чересчур холодна. Знали все, зачем утешаться и надеяться на чудеса, в этом климате можно держаться на поверхности полчаса. А потом, да ну его к черту, все равно не спасется никто. Капитан взглянул на девчонку. Парни, ей-то это за что? Мы пожили не так уж мало, а она всего ничего. Но ведь есть на катере мачта. Что ж, лодка на одного, и не надо, сестренка, плакать. Мы немножко обманем смерть, а она, не умею плавать, он, тебе и не надо уметь. Мы привяжем тебя, спеленаем, не утонешь во веки веков. Только ты постарайся, родная, доплыви за нас, мужиков. Может, холод взять не успеет, в общем, кончим этот базар, передашь наши письма на берег. Приготовься, я все сказал. Первый написал коротко. Извини за почерк, холодно, извини за кляксы, мокро. Так и потонуть можно, если не придет к нам спасение. Выйди замуж, твой Сеня. А второй на лоб сдвинул шапку, передал письмо, ножкой шаркнул, а в письме: «Натаха, рыдать погоди, слезы не полезны для красавицы, не полезны, мы еще поплаваем, все впереди, кроме задницы». Третий, крупки вздыбленный, плечом привалился, шевелил губами, широк, да невезуч, то ли матерился, то ли молился, то ли что-то важное учил наизусть. Бывшая жена моя, кончай свою дележку, простыни, подушки, чашки, сапоги, сбереги Алешку, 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 сбереги мне сына. Алешку, сбереги, знаю, что меня ты любила понарошку, но теперь хоть мертвому перечить не моги, сбереги Алешку, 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 я тебя прощаю, Алешку сбереги. А четвертый буркнул нехотя, некому писать, да и некогда, письма спрятаны в целлофане, лица мокрые, будто в крови.
помолчали, поцеловали и сказали глухо: «Живи!» Подступившие слезы вытерши, привязали, сказали: «Выдержи!» Оттолкнули, сказали: «Выплыви!» И смотрели вслед, пока видели, и плыла она по Байкалу, и кричала, сходя с ума, то ли от гибели убегала, то ли гибели. Шла сама, паутинка ее дыхания обрывалась у самого рта, и накатывалась, громыхая, фиолетовая темнота, и давили чужие письма, и волна, как ожог, была. Почтальонша, самоубийца, все плыла она, все плыла, все качалось под ветром оттаянным, ослепительным, низовым, и была она чрезвычайным, полномочным послом к живым, долгим эхом, посмертным жестом, вдовьим стоном на много дней. А потом вертолетный прожектор, чуть качаясь, повис над ней. Где-то отроп зноя с ног человека валит, где-то метель по насту щупальцами тарахтит, а твоего солнца хватит на 10 Африк, а твоего холода на несколько Антарктид. Снова, крича от ярости, вулканы стучатся в землю гулким, дымящимся клёкотом. Планета потрясена, а ты беспощадней пожаров, сильнее землетрясений и в 1000 раз беспомощней двухмесячного пацана. Оглядываться не стоит, оправдываться не надо. Я только все чаще спрашиваю с улыбкою и тоскою: за что мне такая мука, за что мне такая награда, ежеминутная сутолока, ежесекундный покой? Давай покинем этот дом, давай покинем нелепый дом, набитый скукою и чадом. Давай уйдем к своим домашним богиням, к своим уютным богиням, к своим ворчащим. Они, наверное, ждут нас, ждут. Как ты думаешь? Заварен чай, крепкий чай, не чай, а деготь. Горят цветные светляки на низких тумбочках. От проносящихся машин дрожат стекла. Давай пойдем, дружище, из-за стола встанем, пойдем к богиням, к нашим судьям бессонным. Где нам обоим приговор уже составлен? По меньшей мере мы приговорены к ссоре. Богини сидят в немую тьму, глаза тараща, и в то, что живы мы с тобою, верят слабо. Они ревнивы так, что это даже страшно, так подозрительны, что это очень странно. Они придумывают разные разности, они нас любят горячо и неудобно. Они всегда считают самой высшей радостью те дни, когда мы дома, просто дома. Москва ночная спит и дышит глубоко. Москва ночная до зари ни с кем не спорит. Идут к богиням два не очень трезвых бога. Желают боги одного — быть собою. Роберт Рождественский. Бег. Бежала, как по воздуху, с лицом, как май, заплаканным. И пляшущие волосы казались рыжим,
пламенем, и только дыма не было, но шла волна горячая, она бежала, нежная, открытая, парящая, звенела, будто денежка, сама себя нашедшая, несознанная девочка, бежала в звании женщины. Так убегают узники, летят в метро болельщики. И был бюстгальтер узенький, как финишная ленточка. Будем горевать в стол, душу открывать в стол, будем рисовать в стол, даже танцевать в стол, будем голосить в стол, злиться и грозить в стол, будем сочинять в стол и слышать из стола стон.